А, Продолжаем массаж на задней поверхности грудной клеточки. Я тоже сейчас продиктую приемы. То есть после того, как мы сделали впереди, понажимали на грудную клеточку, перевернули ребенка на животик. И чтобы ребенок не, так сказать, не беспокоился, можно ему что-то предложить. И я положила валик. То есть давление на грудную клетку нам тоже будет способствовать. Ребенок давит своей массой тела, пружинит на грудной клетке. Эти вещи нам тоже будут помогать. Итак, направление массажных линий на задней поверхности. Направление к подмышечным впадинам погладили. А теперь я начинаю так же, как и на передней поверхности, растирать подушечками пальцев очень тщательно. Здесь, учитывая, что грудная клетка-то у ребенка маленькая, по сути дела, рука может использоваться на всей спине. То есть растирание подушечками пальцев или граблеобразно, от слова грабли. Вот я упираюсь, и пальчики у меня перпендикулярно. Держи, дружище, держи. Все чередуем с поглаживанием. Второй вид растирания гребешками. Большой палец упирается, остальные 4 веером вращаются. Вот косточками все растираем. Угу. Ближе, ближе, я тебе подвинула. Гребешками очень интенсивно. Глубину выбираем максимальную, но ребенок ни в коем случае не должен беспокоиться. Вот она играет, рассматривает все. А я глубину контролирую именно по ее мимике. То есть я осуществляю достаточно сильное нажатие. Следующий прием – пиление. Ребром ладошки прямо от копчика всю спинку до затылка и вдоль, и поперек, и по диагонали. Энергично, прям до горячего вот такого ощущения. Следующий прием – основанием ладони в бугор большого пальца и основанием ладони с легким нажимом. Вот так же меняю подвижность грудной клетки с легким вот таким вот нажатием. И обрабатываем всю спиночку от ягодичек и до плечиков. Здесь ходит ходуном грудная клетка, потому что я механически еще надавливаю. Добавим гусенички, мы уже знаем, сбригание кожи. Добавим надавливание вот такое, когда я прижимаю ребенка всего к поверхности. Добавим сотрясение, я накладываю руку и вот так плотненько. И добавим ударные приемы. Но почки не ударяются, только по верхней части грудной клеточки будем поколачивать кулачками. И ребром ладошки рубление, только верхняя часть грудной клеточки. Все заканчиваем поглаживанием. По времени это тоже будет приблизительно минут 5. И еще раз поворачиваем ребенка на спинку. И давайте еще разочек понажимаем на грудную клеточку. Опять поиграем. Да, вот я тут ручку запущу. И вот так понажимаем, понажимаем. То есть растормошим, разглядим. Вот, ой, как хорошо. Вот прям молодец. То есть вот при таких движениях возникает рефлекторный кашель. И ребенок у нас покашляет. Молодец. Отъявляем